Всем большой привет, дорогие друзья, дорогие мои пациенты. Я продолжаю отвечать на ваши вопросы. Пациентка спрашивает, о чем могут свидетельствовать приступы чихания. Чаще всего приступы чихания – это следствие аллергии. Особенно они также сочетаются с водянистым насморком, покраснением глаз, кончика носа, слезотечением, зудом кожи. Поэтому обратите внимание на другие симптомы и проявления, которые говорят об аллергической реакции. Если они присутствуют, то обязательно сходите на прием к врачу-аллергологу. А если их нету, то необходимо провести инструментальное обследование полости носа, провести эндоскопическую диагностику, для того, чтобы исключить любую патологию лор-органов и верхних дыхательных путей в частности.